Уважаемые подписчики, сегодня предлагаю испечь пшеничный хлеб с пшеной кашей. Для этого вам предварительно нужно сварить пшеную кашу и приготовить закваску 100% влажности. Приготовим ферментолиз. Для этого возьмем воду. Вода у меня 27 градусов. Желательно брать воду в пределах 26-28 градусов. Отмеряем. И берем готовую пшеничную закваску 100% влажности. И также отмеряем ее. Вот мы видим, что закваска у нас проходит тест поплавка, то есть она остается на плаву. Это значит, что в ней достаточно дрожжевой активности и она готова к внесению в тесто. Хорошо все перемешиваем ложкой или венчиком, не только для того, чтобы растворить закваску в воде, но и для того, чтобы насытить эту суспензию воздухом. Вот она у нас приобретает такой молочный вид. И теперь вносим муку. Получается мука 50% высшего сорта и 50% второго сорта. Все хорошо перемешиваем, для того, чтобы нигде не осталось сухой муки. Вымешивать не нужно, нужно просто перемешать муку таким образом, чтобы она везде увлажнилась. Увлажнение запускает все биохимические процессы в муке и, соответственно, в тесте. Таким вот образом все хорошо перемешиваем, накрываем шапочкой для душа и оставляем при комнатной температуре на 30 минут. После этого замесим тесто. Вот у меня есть пшеничные зародыши. Я их слегка обжарила на сковородке. Функция этих зародышей состоит в том, что в обжаренном виде они привносят очень приятный ореховый аромат хлебу. Если у вас их нет, вы просто ничего не добавляете. Но если они у вас есть, то это добавит хлебу дополнительную глубину и аромат. Добавляем также соль и воду для бассинажа. Пшеную кашу я сварила таким образом, что я обжарила в духовке при 180 градусах пшено, а затем залила его в соотношении 1 к 2 водой и проварила таким образом, чтобы вода вся впиталась.
То есть у меня каша получилась не кашеобразная, а крупинки пшена остались видны, как бы сами по себе. Ну, вы решайте сами, как вы хотите приготовить пшеную кашу. Все вымешиваем до гладкости, проверяем на состояние клейковины. Отщипываем кусочек и растягиваем. Таким образом мы видим, что тесто у нас упругое, эластичное и проходит тест на глютеновое окно. За счет того, что у нас в тесте есть включение зародышей, а также муки второго сорта, то прямо вот абсолютной гладкости достичь нам не удастся. И это нормально. Это следует учитывать. В первом случае необходимо было немножечко еще домесить тесто. Мы его домешиваем. Всегда нужно останавливать время от времени тестомес и проверять на состояние клейковины для того, чтобы не перемесить. Ну вот сейчас мы видим, что тесто у нас еще более развито. Оно не так легко рвется. И это состояние говорит нам о том, что мы можем вносить пшеную кашу. Опыт показывает, что домашний тестомес не очень хорошо справляется с вмешиванием добавок в тесто, поэтому хорошо время от времени помогать себе руками, а можно и вовсе не использовать тестомес, а вмесить добавки руками или просто выложить тесто на стол, растянуть его в большой пласт и внести добавки в него, а затем сложить. Это метод ламинации довольно-таки часто используется домашними пекарями. И если вы привыкли к такому методу, то используйте его. Если нет, можете воспользоваться ручным вмешиванием, а можете вмешивать тестомесом, но желательно помогать себе руками. Вмешиваем короткое время, не более 2 минут, на самой низкой скорости. Мы видим, что тесто у нас также собирается вокруг крюка. Это тоже признак того, что тесто у нас хорошо вымешано. Оно также отходит от тяжи тестомеса. Все это знаки того, что клейковинный каркас у нас достаточно развит. Вот так вот слегка организуем тесто еще раз после тестомеса. Еще раз проверим. Мы видим, что пшено у нас хорошо вошло в тесто, встроилось. И клейковинный каркас у нас хорошо держится, не рвется. Выкладываем тесто в смазанный растительным маслом контейнер. Масло желательно брать подсолнечное, рафинированное, не имеющее ни запаха, ни вкуса. Таким вот образом, это один из методов также организации теста, таким вот подворачиванием.
И оставляем на брожение под неплотно накрытой крышкой. По окончанию брожения осторожно, стараясь сохранять в тесте газ, выкладываем тесто на рабочую поверхность. Я, как правило, в 95%, наверное, в основном использую воду при работе с тестом, особенно с влажным тестом, потому что это предотвращает возникновение непромесов. И вообще мне нравится работать именно на влажной поверхности, но вы решайте сами. Вкатываем тесто в шар и формируем натяжение на поверхности заготовки. Если на столе у вас образовалось много воды, подотрите кухонным полотенцем для того, чтобы тесто имело небольшое сопротивление. Оно необходимо для того, чтобы образовалось натяжение на поверхности, потому что если тесто просто скользит, натяжение не образуется. Теперь украшаем тесто таким вот образом, обваливаем его в пшене. Это пшено я никак не обрабатывала, просто взяла его прямо из пакета. И теперь вот таким вот методом пеленания или стичинга подтягиваем тесто непосредственно в корзине для расстойки. Даем стартовое брожение в зависимости от состояния теста, от температуры окружающей среды. Оно может составлять от 30 до 90 минут, иногда даже до 2 часов, в зависимости, опять же, от состояния теста. И убираем в холодильник. На следующее утро раскаляем духовку, раскаляем камень, раскаляем чугун, в зависимости от того, как вы будете печь, просто противень раскаляем и выпекаем непосредственно из холодильника. Какого стартового обогрева давать не нужно. И вот таким вот образом ножницами делаем надрез. Почему ножницами? Потому что у нас поверхность обвалена в пшене, и надрезать другим образом не представляется возможным. Поэтому пекари при таком вот украшении поверхности всегда используют ножницы. Выпекаем первые 20 минут с паром или под крышкой, а затем еще 20-25 минут без пара. Даем остыть на решетке и дегустируем. На мой взгляд, это очень вкусный хлеб, он универсальный. Пшено в нем дает не столько вкус, хотя вкус тоже присутствует, но оно дает именно своеобразную структуру как мякишу, так и корочки. За счет того, что я его не проварила до состояния каши, а оставила в таком вот полупроваренном состоянии. Но вы, как я уже сказала, можете решать на свой вкус и усмотрение. На мой взгляд, это очень вкусный, ароматный хлеб, особенно за счет того, что мы использовали обжаренные зародыши пшеницы. Поэтому, если у вас есть возможность найти их и использовать, я очень вам посоветую это сделать. Если вам понравилось это видео и вы нашли его полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, а также делитесь ссылкой на это видео в своих социальных сетях. И самое главное, пеките на здоровье.